Сереж, не 40 минут? Вон на МЧС, смотри, Макар стоит на МЧС, еще где пойти. Ну, зачем вы так далеко уходите? Как ты выкинешь лопату? Да, и Открытый дома своего, открытый дома своего. сидим? Ты полон радости и счастья, по край родной милее всего. И так прекрасно возвращаться под крышу дома твоего, под крышу дома своего.
Пойдем. Я спросил, я говорю, она потом... Покажите. Привет, Гриш. Че у вас? А вот, крылся, да? А, ну ты на улице, да, была?
Молодці.
давай, давай.